Ровинна садиба на околиці Сум, типове дверянське гніздо 18 19 століть. Час не пощадив ці стіни, а раніше життя тут кипіло. Власниками садиби у 19 столітті були поміщики линтварьови, люди не надто багаті, але добродушні. На власні кошти вони відкрили школу для селянських дітей. Але відомою садиба стала не лише завдяки цьому. Линтварьови запрошували до своєї садиби відпочивальників. Одним із них був відомий письменник Антон Чехов. Цікаво, що з усіх будівель садибилин фундаментальних, кам'яних, в нормальному стані до наших днів дійшов лише дерев'яний флігель 19 століття. В першу чергу через те, що саме в ньому був облаштований музей пам'яті Антона Павловича Чехова. Довгі десятиліття музей існував у складі сумського краєзнавчого, а нещодавно став окремою структурою. Тож з'явилася надія на можливість відновлення архітектурних пам'яток минулого. Наш музей наконець став заповідником. Заповедной была объявлена территория 2,3 гектара. И, кроме того, эта земля уже соответствующим образом за музеем закреплена, оформлена надлежащим образом. Это значительное событие, и мы теперь имеем возможность пользоваться средствами экологического фонда, средствами благодаря которым э, можно провести э, работы по упорядочению территории. Э, речь идет о, об очистке пруда, здешнего мемориального пруда, в котором Чехов реально ловил рыбу и на берегу которого появлялся. И, кроме того, э, удастся, э, может быть, на те же экологические средства, сделать новую ограду у усадьбы. Выделены средства для того, чтобы провести консервацию основных строений вот, Господского дома, Лентваревского, который является памятником 18-го столетия, и э, так называемого восточного флигеля. Здесь сохранилось два флигеля. Вот этот западный, в котором мы находимся, где экспозиция размещается, музейная. И восточный, который тоже сопряжен с памятью пребывания здесь Чеховых, поскольку в этом флигеле Чеховы тоже жили. В 1989 году после смерти Николая они в него переселились, в этот восточный флигель. А в 1990 году, когда Чехов на Сахалин ездил, то э, этот флигель Восточный снимала э, чеховская семья. Принято решение пока хотя бы законсервировать эти строения чтобы они не представляли опасности и для окружающих, прежде всего для детей, которые здесь появляются, хотя написано, что грозит обвалом. Благодаря этой консервации, этим работам по консервации, нам, я думаю, удастся сохранить эти стены, эти мемориальные стены, подлинные стены 18-го столетия, до того периода, когда появится средство, возможность реальная отреставрировать усадебное строение. Уже заказаны межевые знаки, которые появятся вот по границам этой усадебной территории, и уже все появляющиеся здесь люди будут видеть и знать, что это заповедная территория, и, чему, и кому посвящен заповедник, великому драматургу и писателю Антону Павловичу Чеха. Чехов приїжджав на Сумщину лікуватися від туберкульозу. Хвороба вимагала перебування на природі, свіжого повітря і тепла. Тож Лука стала улюбленим місцем і для відпочинку, і для роботи. На Сумщині Чехов написав кілька відомих творів: серед них повість Сумна історія, п'єса, лісовик і водовіль трагік мимоволі. Крім того, лікар за професією на луці він мав змогу практикуватися на місцевих селянах, які буквально шикувалися у черги, дізнавшись про кваліфікованого спеціаліста. Вот здесь, в комнате Антона Павловича, в этом кабинете, есть подлинная вещь, стетоскоп вот, для прослушивания дыхания, сердцебиения, то есть вещь, которая непосредственно связана с медицинской деятельностью. Все знают, что Антон Павлович по образованию был врачом, и, конечно же, на Луке он очень большое внимание уделял тому, чтобы помогать людям, крестьянам, детям маленьким, о которых он в письмах часто вспоминает. И, конечно, медицинские предметы – это нечто вот особое. Сюда он ехал, и можно в письмах прочитать, что мечтаю о фурункулах, синяках там, и так далее, и так далее. То есть он, конечно же, хотел и попрактиковаться как доктор. Он хотел помогать людям. И сюда, в общем-то, выстраивалась целая очередь из желающих получить помощь медицинскую. Сестра Антона Павловича Мария Павловна очень сильно ему помогала. Вот, помогала Елена Михайловна Лентварева, которая также, вы знаете, была женщиной-врачом. То есть медицинская деятельность здесь шла, в общем-то, очень активно. Вот. Антон Палыч как человек, который всегда приносил пользу окружающим, конечно, не мог не заниматься здесь медицинской деятельностью, не мог остаться равнодушным к проблемам людей, которые здесь жили. Літо в маєтку линтварьових для всієї родини Чехових було надзвичайно приємним. Живописна природа, відверті люди і тепла атмосфера дозволяли відпочити і насолодитися життям. Родина Чехових приїздила до Сум кілька разів. Востаннє Чехов побував тут у 1894 році, а пізніше, з подорожі Італією, писав линтварьовим таке: Абація і Адріатичне море чудові, але Лука і псел кращі. Дача здесь была самая простая. Вот. Конечно, это уютный домик, это домик просторный, хотя, конечно, кажется, что он маленький. Да? Вот как-то комнат пять, две комнаты были, в общем-то, как говорилось, мужской половиной, две женской и общая гостиная, которая вот соединяла эти половины. В принципе, Лентваревы, конечно, не могли предложить каких-то, как мы сейчас живем в комфорте, да, у нас вот вода, электричество, это то, без чего мы сейчас свою жизнь не представляем, естественно, этого не было. Был дом, была возможность наслаждаться природой красивой, река, пруд. Вот что касается бытовых каких-то условий, кухня вот была у них в отдельном флигеле, половина флигеля, в общем-то, была кухней. Вот здесь в доме была мебель, которую, в общем-то, Лентваревы предоставили чеховым, конечно, какие-то свои предметы тоже появлялись постепенно, потому что, ну, в общем-то, у всех свои потребности. Вот известно, что были раскладушки, которые в товарных вагонах привозили. Вот одна из них находится сейчас, вот такая же раскладушка находится в комнате Николая. Вот, то есть люди сюда приезжали к Антону Павловичу, гости, конечно, вот представьте, какое количество нужно спальных мест. В общем-то, как-то размещались, вот. были довольны. Очень много интересных писем можно прочитать, где в том числе описаны, в общем, описаны условия бытовые. Есть письмо, в котором брат Антона Павловича конкретно вот расписывает, где, где гостиная, где комната Николая, где комната Антона Павловича, матери. Вот это маленькая такая схемка. На нее тоже очень интересно посмотреть. Після революції садиба Балентварьових переживає важкі часи. Пограбування, націоналізація у 1918 році. В садибі розмістилися частини червоної армії. Однак і сам великий будинок, і два чехівські флігелі на щастя вціліли. Законі господарі вимушені були виїхати до Харкова, звідки до Сум повернулася лише Наталія Михайлівна. Молодша сестра з якою одна из трех сестер, с которой с которой семья Чеховых очень подружилась и которая у них часто бывала потом в Москве, в Мерехове, в Ялте, они были очень дружны. И вот Наталья Михайловна после революции у нее ну такая вот типичная судьба бывших людей, то есть вот короткое совсем время она работала в библиотеке, потом как бывшую помещицу, ее оттуда попросили уйти, она была приходящей прислугой. Но Наталья Михайловна никогда не теряла оптимизма, никогда она очень живо интересовалась тем, что происходит, а интересовалась современностью. Есть очень интересные такие воспоминания ее воспитанницы Братусь, Нины Васильевны Братусь, вот как она как раз нам и описала эту замечательную, удивительную женщину. Вот память о Чехове она очень свято хранила, и даже сразу после его смерти, у нее здесь был небольшой домик, который она для себя построила. І там був пасажир в пам'ять вишневий сад. Наталія Лентварьо довго листувалася з сестрою письменника Марією Павлівною, якій в буремні революційні роки довелося виїхати до Ялти. Вони були приблизно одного віку і здружилися ще за життя Антона Павловича. Дві молоді дівчинки, з яким було друг з другом дуже цікаво общатися, вони переписувалися. Їх дружба, звісно, продлилась, і в течение життя вони как-то. Продовжали В Востаннє Марія побувала на Луці у 1912 році, щоб встановити пам'ятник брату Миколі Чехову. Микола, талановитий художник, довго хворів на туберкульоз. Його життя обірвалося тут, на Луці. За могилою довгий час доглядала ще одна сумчанка Ксенія Калиниченко. Шанувальниця таланту братів чехових Ксенія Вікентіївна весь час порушувала тему вшанування їх пам'яті саме на Сумщині. Листувалася з Марією Чеховою, зберігала у себе вдома майбутні експонати музею. У 50-х роках в садибі линтварьових розмістилася школа. У ній Ксенія Калиниченко створила чехівський куточок. Ксенія Вікентіївна переписувалась Марії Павловної. Вот. а чому переписувалася? Вона була большою поклонницею творчества Антона Павловича. а так як. осталась же могила брата художника, да, у нас на Лучанском кладбище. Ксения Викентьевна взяла на себя так вот такую добровольно обязанность, она м -м, э, ухаживала за могилой, причем многие годы. Вот, и м -м, вот как бы докладывала в письмах Марию Павловну, присылала ей фотографии. Саме завдяки цим двом сумчанкам Наталії Лентварьовій і Ксенії Калиниченко сьогодні можна сказати збережено пам'ять про перебування чехова на Луці. Вони зберігали речі, фотографії, листи а головне і найцінніше спогади про талановиту родину чехових. Рішення про створення меморіального музею прийняли в 1959 році. Наближався столітній ювілей від дня народження знаменитого письменника і драматурга. В 60-му году уже наше замічательне сумчання. Это было поручено краевеческому музею, был вот, директор да, Краеведческого музея Григорий немножечко позже, он был, но именно он занимался, э, Григорий Самович э, Долгин, вот, э, занимался сбором экспонатов для э, от, музея именно э, Открыли его именно в том фли или в котором э, жила семья Чехова, хотя они же и гости жили, и потом семья в 90-м году жила еще в одном фли или теремке, но открыли именно в доме с колонной, в котором Антон Павлович поселил за первый приезд. Так вот, э, Сергей Михайлович там что-то не получалось к открытию, и тогда Сергей Михайлович обратился к подгорному, тогдашний э, председатель президиума Верховного совета, он обратился к нему ну, с такой вот просьбой помочь. Вот. И эта просьба, на эту просьбу откликнулись. И музей, как планировали на 29 января 60 -го года, музей открыли. Ну, первым его заведующей была дочь замечательного краеведа, который тоже очень много сделал для увековечения памяти Антона Павловича, для открытия музея. Автор замечательного замечательных исследований по литературной краеведению, вот совершенно замечательно, в том числе и вот чеховскую тематику, на чеховскую тематику очень много было таких интереснейших у него работ. И вышла книга, которая уже после смерти Лада Павна Сапухина его дочь выпустила. Так вот Лада Павловна как раз была первой заведующей вот, музея Чехов. Потом Валентина Даниловна Погребная. Это вот те люди, которые очень много сделали для того, чтобы музей потом он пополнялся и новыми экспонатами, вот, с тем, чтобы вот, ну, пропагандировать творчество Антона Павловича, вот, удивительного писателя, удивительного человека, который, ну, в этом именно этот период жизни Антона Павловича, вот он очень интересен но он был мало известен и поэтому вот э, те люди которые потом уже работали как-то все они э, вот внесли вклад вот в, в то чтобы вот эта тема да Чехов на луке, эта тема, она звучала. Вот. Я думаю, она сейчас уже как-то звучит, потому что ну, мы м, участники многих конференций чеховских и собственно говоря, для нас, конечно, самое, наверное, важное ⁇ это чехов-писатель и чехов-художник на луке. Тож 2015 рік ювілейний і для Сумського будинку музею, йому виповнюється 55 років, і для Антона Павловича Чехова. Маленький будиночок на Луці сьогодні не просто банальний музейний заклад. Він живе так, як любив Чехов: численні гості, творчі вечори, музичні та театральні постановки усе тут починаючи з невеличкого ганку і закінчуючи кожним окремим скромним предметом експозиції, овіяне зворушливими спогадами про дивовижного майстра слова і просто чарівну людину Антона Павловича Чехова.